Светлана Касленко. Можно тогда, пожалуйста, Светлана? Светлана, она будет учить наших ежедневных тренеров по обучению наших бизнес-тренеров. Вы будете учиться, вы будете обучать бизнес-тренеров, которые будут учиться, потом работать в будущем. Я хотела сказать, что это

уже будут работать. и кроме того, это еще ну, для людей это даст дополнительную профессию, что тоже очень важно. То есть, возможно, они начнут с каких-то своих пилотных тренингов бесплатно, пока будут проводить. А со временем, когда уже разовьются картины, разумеется, это будет какой-то дополнительный заработок как и профессия. А тех людей, которые это просил, как минус, занимается, но это просто какие вот как раз для этих людей мы будем готовить семеров, чтобы это были не психологи, знаете, как бывает, человек на психологическом факультете обучался, а потом типа, был юридический вопрос То есть, наверное, не, не совсем правильно. Поэтому мы обсуждали, что она соберет именно людей, специалистов каких-то русских отраслях, на ну, бухгалтерии, финансовых вопросов, юридических вопросов, вопросов пиара может быть просто те люди, которые продажами занимаются. Mm -hmm. И уже дать этим людям навыки проведения тренингов гораздо проще, чем из какого-то психолога тренера сделать. Ну, конечно, mm не -hmm. давать рыбу за это. Да, совершенно верно, совершенно верно. То есть, э, другими словами, ну, э, это, наверное, будет очень интересным проектом, потому что многие люди не знают, что такое что образование в взрослым. Мы знаем, что взрослым тоже можно учиться эффективно и интересно. Многие воспринимают еще со своей школьной комиссии, не все, все обучения, как скучная лекция для этого Вот. Но вот у нас как раз задача показать, что обучение может быть интересным, эффективным, результативным. Вот. И э, начать, собственно говоря, вот, движения, скажем так, по переподготовке кадров, чтобы люди больше знали, понимали. Так, расскажите, что у вас есть?